Ежегодный форум «Русские сезоны» сегодня продолжился лекциями и мастер-классами, а накануне томичей ждали в Центре культуры ТГУ. Там развернулась арт-мистерия «Метель» по одноименной повести Пушкина. На одной сцене сошлись разные виды искусства – бытовые сцены и мистическая драма. Звучали слова русской классики, древние песни Западной Сибири, церковные песнопения, романс, народные, академические музыкальные инструменты. Представление подготовили арт-проект «Васильев вечер», томские музыканты, военно-исторический клуб «Томский пехотный полк». Напомню, начались русские сезоны с выставки кукол, которая работает в Центре культуры ТГУ. Ведь именно кукла стала главной темой второго по счету фестиваля.